будет хорошо, потому что плохо уже надоело. Так написал у себя на стене мальчик из Донецкого поселка Северный. Написал перед смертью. Ровно две недели назад трагедия на стадионе Донецкой школы взбудоражила весь мир. Средь белого дня снаряды попали на школьный двор, где мальчишки играли в футбол. Страшно, но люди привыкают к ежедневным артобстрелам. Они часто живут без света, воды и тепла. Боятся потерять все нажитое. Не знают, что их ждет на новом месте. Но последняя трагедия, приближение холодов и информация о возможном полномасштабном наступлении России заставляют жителей Донецкой и Луганской областей уезжать. Три прифронтовых города – Харьков, Днепр и Запорожье – первыми могут встретиться с новой волной переселенцев. Готовы ли помочь им? Об этом говорим сегодня в программе «Погляд». У нас в студии руководитель координационного центра «Допомога Днепра» Владислав Макаров. Здравствуйте. Добрый день а также начальник управления обеспечения социальных гарантий Департамента социальной защиты населения облгосадминистрации администрации Виктория Черныгина. Я Добрый вас приветствую. И первый вопрос, Владиславу. Сколько сегодня в нашей области переселенцев с Востока? Вы знаете, на сегодняшний день эта цифра из разных источников варьирует. Самая последняя цифра, самая большая, это официально в нашей области около 57 тысяч переселенцев. Это с момента... Это начиная с, и, с июня месяца, тогда, когда массово пошел поток переселенцев именно с Донецкой и Слуганской области. Скажите, мы знаем, что вот весной, летом да, от 130 и больше ежедневно человек обращались в ваш центр. Как сейчас? Сколько ежедневно людей обращается? Вы знаете, это началось в марте месяце, когда первые переселенцы появились у нас с Крыма. Потом этот поток постепенно увеличился. И в июне месяце, когда этот поток перевалил за 100 человек в день, было Создано решение о создании отдельного центра. Он находится сейчас на Карломарсе 119А. И с того момента это количество людей постоянно росло. К августу месяцу в день мы принимали где-то порядка 350 человек. Сейчас этот поток постоянно спал, но каждый день от 60 до 100 человек мы опять принимаем. Это в основном люди с семьями, с детьми? Это в основном женщины и дети, а также очень много пенсионеров. Мужчин очень мало, а вот детей и пенсионеров очень много. Скажите, если брать по географии, откуда больше всего ехали раньше и откуда едут сейчас? Вы знаете, поток был очень разносторонний. Начиналось это Славянский, Краматорск. После того, как эти территории были нами успешно освобождены, в основном это переместилось на Луганскую и Донецкую область. Именно Донецкий, Луганск. Сейчас это более такие города, как Снежная, это Донецкие, Марьянка, Волноваха, и также сейчас появилось довольно таки немало людей с Мариуполя. То есть те территории, где сейчас да, наиболее опасно, которые находятся на линии фронта. Нашим телезрителям я хочу напомнить, мы стали интерактивными. С 12 часов дня открыты линии для голосования на нашем сайте 34.ua. Хотим узнать ваше мнение. Готовы ли, готовы ли вы представить, предоставить жилье переселенцам? Заходите, отвечайте на вопрос, голосуйте. Виктория. Ваши сотрудники, насколько мы знаем, да, ежедневно дежурят подчас круглосуточно в координационном центре. Сколько ежедневно на учет вы ставите переселенцев? Будем говорить, наши люди помогают, спасибо координационный центр нам, а мы им. Основная наша работа вот с 1 октября – это все-таки организовать единую базу лиц, которые временно выехали из зоны АТО на сегодня есть постановление, мы должны владеть ситуацией. Поэтому основная работа наших работников – это все-таки реестр э, лиц переехавших, выдача им соответствующие справки, которая дает им право на все социальные выплаты, и назначение на сегодня – это денежная помощь на проживание, на оплату коммунальных услуг. Сколько в вашем реестре официально вот зарегистрировано? На сегодняшний день у нас уже порядка 12 тысяч семей зарегистрированы. Ну, семья, это может быть и два человека, это может быть и пять человек. То есть справка дается каждому взрослому. То есть мы говорим семьи, а там количество членов семьи намного больше, это уже около 25 тысяч. Из этого количества, порядка 10 тысяч, у нас уже принято заявление на помощь на денежную, которая на проживание. И мы уже начали выплачивать эту денежную помощь. Виктория, ну смотрите, очень большая получается разница в цифрах. Мы только что говорили о том, что около 57 тысяч, а вы говорите официально зарегистрированы 12. Да, почему? Это, это тот же вопрос, который вот Владислава Звуч, у нас на сегодня разные источники использования этой информации, поэтому мы хотим увидеть реальную картину, поэтому реальная картина будет только после того, когда мы организуем базу. Вот для примера я приведу. По всем нашим э, источникам пенсионеров у нас было зарегистрировано порядка 5-6 тысяч. Всего а лишь, по, да? да? А по данным пенсионного фонда они на сегодня пенсию выплачивают жителям Донецкой и Луганской областей порядка 40 тысяч. Это говорит о том, ну, это есть разные варианты, понимаете, есть, могут пенсионеры приехать к, роде, к своим детям и, не и нигде не регистрироваться. Есть пенсионеры, которые приехали, написали заявление на перевод и уехали обратно. То есть вот когда эта база уже будет полностью готова, тогда будет видно реальную картину. Вот опять же, если вернуться по трудоспособным, по всем базам у нас, которые у нас по департаменту чрезвычайных ситуаций, около 20, до даже больше, тысяч трудоспособных. Если мы анализируем эти цифры с нашими базами, с базами центра занятости, то они далеко не такие. То есть, либо эти 17 тысяч у нас здесь живут и не работают, и вопрос по трудоустройству не решают, либо они Я у вас нас... поняла. Владислав, как вы думаете, почему люди официально не регистрируются? Вы знаете, вот смотрите, как Виктория только что озвучила, только 10 тысяч человек имеют возможность получить сейчас социальные выплаты из тех, что зарегистрировались. Дело в том, что регистрируются сейчас те люди, которые нуждаются. Это с Наиболее социально незащищенные слои. Человек, который более-менее э, трудоспособен, который знает, что он в жизни хочет, он приезжает сам в Днепропетровскую, Запорожскую или Харьковскую область, сам находит жилье, сам находит работу. Возникает вопрос: если у него нема потребы получать социальную помощь, зачем ему приходить регистрироваться? На сегодняшний день это главная проблема, которую мы как общественность видим. Но вы сами только что сказали, что больше всего это женщины с детьми. Да, но это те, кто регистрируется. Но мы же знаем по нашим подсчетам, в области где-то порядка до 40 тысяч человек, которые приехали, но не регистрируются. Пока не будет понятного закона и понятным правил регистрации, люди не будут приходить регистрироваться. Люди должны понимать, что если они пришли, зарегистрировались, они, они не только могут получить помощь, но они в будущем могут на что-то рассчитывать. Мы должны дать людям стимул для того, чтобы они приходили и регистрировались. То есть они не верят, что им могут помочь? Ну вот смотрите. И своими силами выплывают? Где-то около половины людей, которые зарегистрировались официально по новому учету, по новому постановлению, они имеют право получить на социальную допомогу. Там есть довольно-таки жесткие ограничения. В основном эти ограничения касаются социально активных людей. Естественно, этот человек, который понимает, что он не получит помощь, зачем ему приходить в соцстрах и регистрироваться в соцслужбу? Как вы думаете, вот решение Кабинета министров да, компенсировать людям э, утраченное жилье, это будет способствовать регистрации или же наоборот оттоку? Нет, это опять то же самое, опять будут приходить и регистрироваться только те, кто имеют. Опять же, компенсацию будет получать тот, кто имеет право на эту компенсацию, это будет только половина из социально незащищенных, и это будет единица из тех, кто более-менее себя финансово чувствовал уверенно. То есть, получается, Виктория, трудоспособные те, кто так или иначе рассчитывает на свои силы, они не придут регистрироваться. Почему? Ну, они у нас зарегистрированы, они у нас уже получают. Просто для них есть определенные условия. Если трудоспособные решают свои вопросы по трудоустройству, для них проблем никаких нет. Но если трудоспособные не занимаются поисками работы и не собираются заниматься, значит, через два месяца сумма выплаты для него уменьшается на 50%, а через два месяца выплата вообще закрывается. Трудоспособный получает сколько? 442 гривны. А нетрудоспособный? 884. Это дети, пенсионеры, инвалиды. По 884. Но на семью не больше, чем 2400. Есть какие-то проблемы вот с оформлением? Люди, которые все-таки пришли и уже зарегистрировались, есть ли проблемы у них с документами, то есть с чем вы сталкиваетесь? Ну, те проблемы, которые решаем, и мы решаем. Есть вопросы по отсутствию, допустим, какого-то документа, мы подключаем и центры занятости, и ЗАГСы, и пенсионные фонды, то есть все зависит от того, какие документы человеку необходимы. Но в принципе есть несколько вопросов, которые решаемы не на нашем уровне, а на уровне министерства, но это тоже дело времени, не такого длительного я хочу обратить внимание, что люди в данном случае ничего не теряют, потому что помощь назначается на 6 месяцев, независимо от того, в какой день она назначена, с какого дня. Срок для всех одинаковый 6 месяцев. Давайте поговорим немножко о трудоустройстве переселенцев. Как обстоят с этим дела? Знаете, это трудно обсуждать, правильно говорит Владислав. Кто-то считает необходимым сам заниматься этим вопросом. Я в основном всегда оперирую цифрами. Если мы говорим, вот я специально анализировала нашу таблицу по регистрации, там есть такая графа, трудоспособные члены семьи, которые требуют трудоустройства. Их порядка, ну, больше трех тысяч. По данным Центра занятости на сегодня через их центры прошло только 1200 человек. Ну, 200, там 1200 безработных. Из них те, которые у нас зарегистрированы, всего 700 человек. А на какую работу могут рассчитывать эти люди? Вот, ну, вы явно знаете, же не все захотят работодатели ну, их брать? Значит, устроили и инженеров, и воспитателей, и врачей. И грузчиков, и водителей, то есть разные вакансии. То есть и рабочие специальности, Есть любые. И... Мало того, очень много у нас общественных работ, которые не требуют специальной подготовки. Даже в наших управлениях, вот я призываю, мы пытаемся быстрее, так сказать, этот процесс завершить по регистрации. В наших управлениях можно на общественных работах помогать нам, оказывать нам помощь и встречаться со своими людьми из Донецкой и Слуганской области им помогать. А это тоже оплачиваемая работа. А что это вот, что конкретно это за работа? Ну, в наших управлениях это работа посмотреть, все ли у человека документы, куда ему подойти, в какой кабинет. Есть же не только вопросы по денежной помощи на проживание. У нас же обращаются и по переводу дел на выплату ребенка при рождении. И есть инвалиды, которым надо выплату сюда перевести, и пенсионные То есть фонды. человек без специального образования, без специального специальной подготовки таким э, консультантам, да, может, может быть координатор. Мы говорим об этом координатор. Конечно, это возможно сегодня даже вот на предприятиях области есть 150 вакансий с условием предоставления жилья. Даже насколько так. А люди... Какая зарплата? Предлагается? Ну, зарплата же в зависимости от того, какое предприятие, какая должность. Поэтому... Ну, какая-то средняя, озвучьте нам. Ну, у нас средние до... есть 2000, есть 4. Все зависит от э, образования и от занятости. Есть же у нас вакансии, где можно работать по полдня, если маленькие дети. Вы предлагаете все эти варианты? Вот, ну это не мы, это центры занятости. Они постоянно проводят вакансии, ярмарки вакансий. Они приглашают, они показывают. То есть это еще все зависит не только от нас, но и от тех, кто ищет. От работы. их активности и желания. Конечно. Да? То есть всегда но вы вот уже имея выход. опыт в этом, как вы можете сказать, если человеку действительно нужна работа, если он готов, пусть даже без специального образования, он, он найдет ее у нас. Найдет. У меня было. На, на приеме бабушка-пенсионерка из Луганской области. И она пришла и сказала, я завтра выхожу работать на кондитерскую фабрику, мне нашли там место, потому что я знаю, что мне рассчитывать не на кого. Скажите, а Поэтому... если вот ну, получается такое, такая, такая ситуация, что приезжают без прописки, без каких-то документов, это усложняет процесс трудоустройства? Ну, без прописки, если в Донецке прописки не было, это очень сложно подтвердить факт того, что люди выехали оттуда. Вы же понимаете, что у нас по нашим всем законодательным актам основное это регистрация. А если выписались оттуда? Смотря когда они выписались. У нас АТО по указу президента началось 14 апреля. То вот с этого момента, в зависимости от того, когда выписались. У нас есть люди, там попродавали жилье, тут купили. Владислав, таким людям вы можете у себя в центре как-то помочь? А вы если проблемы... Может быть, временная какая-то прописка. Как вообще из да, такой ситуации? На сегодняшний ситуации? день все эти проблемы решаемы благодаря государственным службам. У нас в центре, почему мы успешно работаем? У нас мы работаем по принципу единого окна. Мало того, что мы занимаемся как общественники людьми, у нас сидят все службы, которые представляются государственные органы власти. Все проблемы, которые возникают, мы решаем на месте. Если у человека есть проблемы с документами, если он не знает, где прописаться, у нас есть представитель миграционной службы. Он приходит и ему моментально оказывает помощь. То есть временную прописку дают или как? Да, да, все опять же зависит от человека. Многие из них не хотят прописываться даже временно. Почему? Потому что нет понимания того, что будет завтра. К сожалению, мы живем в все, и самое главное, наши центральные органы власти сегодняшним днем. Сначала мы надеялись, что 1 сентября все закончится, все вернутся по домам. Теперь мы надеялись, что до зимнего сезона отопительного все вернется по домам. Но мы прекрасно видим и понимаем, мы давно апеллируем к нашим органам власти центральным, что эта проблема не на один месяц, ее надо решать. Человек, который приезжает к нам, он не понимает, что он завтра будет делать. Зачем ему устраиваться на работу, если он сидит с мыслью «я завтра вернусь». Если бы мы им что-то предложили реально, если бы мы сказали, Друзья, есть такая проблема, она не решится до весны. Вы должны как-то Обозначили какие-то сроки, да, да? Да, да. И давайте мы вам поможем. Люди, может быть, шли бы к нам и в фонды занятости более конкретно. А так, вы знаете, ну человек приехал, государственной программы нет. Элементарные вещи, законы о временно перемещенных вот лицах хочу, э... отсутствуют. Это наша боль. Вот представьте, вы приходите, не дай бог, конечно, выехали с этого региона, вы говорите, я приехал, что мне делать? Единственное, что мы можем чем апеллировать и на что опираться, это какие-то постановы Кабмина и какие-то человеческие отношения. Закона нет, востребованности в этом человеке нет. Человек приходит и говорит, что мне делать, кто я? А мы не знаем, что ответить. В контексте всего этого, на ваш взгляд, также вам вопрос адресую Виктория. Какие законы надо вот жизненно необходимо принимать? Ну, первое, все-таки нужно понять, что есть проблема, ее надо на законодательном уровне утвердить. Закон о временно перемещенных лицах, первое. И второе, на наш погляд, что должна существовать программа по отношению к переселенцам. Эта программа должна быть рассчитана не на один день. Эта программа должна быть поэтапной. Первый, второй, третий этап. Но мы должны понимать, что мы людей приняли, мы должны понимать, что мы им предлагаем, мы должны понимать, куда мы их отправляем дальше. То есть тогда ваша работа будет существенно более эффективно и облегчиться, да, правильно? на сегодняшний день три наши прифронтовые области, не приняли на себя основной удар по переселенцам. И если посмотреть на карту Украины по количеству перемещенных лиц, наши три области выпадают с этой общей картины. Основная часть переселенцев здесь. Днепропетровская, Запорожская Харьковская область не в состоянии принимать людей дальше. Мы должны понимать, что мы приняли человека, обогрели, дали ему элементарную помощь, помогли в восстановлении документов и отправили куда-то дальше по Украине. Вопрос, который перед нами стоит куда и мы не знаем к кому с этим вопросом обращаться то есть я правильно вас понимаю мы можем быть таким вот транзитным да, пунктом да. правильно это наш погляд на это мы об этом апеллируем к нашим органам власти но к сожалению нас пока не слышат Виктория, вам есть что добавить? Я согласна, да. И, конечно, мы все время об этом говорим. Определенный статус выехавшего из зоны АТО. Не просто вот люди, выехавшие в связи с боевыми действиями. Это должно быть четко аргументировано, прописано в законодательных всех актах. Давайте поговорим. Мне кажется, самый главный вопрос для переселенцев – это, конечно же, жилье. Их селили летом в санаториях, в детских лагерях. Где селят сейчас? ew Вообще есть варианты? Вы знаете, ситуация на сегодняшний день контролируема. Почему? Потому что, к счастью, наша область, не дожидаясь каких-то вказивок, и не надеясь на то, что все закончится 1 сентября, мы гораздо раньше начали понимать, что зима будет, что людей надо переселять. И благодаря совместной работе общественности и государственных органов власти нам удалось всех, кто на момент холодов нуждался в теплом помещении, переселить куда-то определенно. На сегодняшний день два месяца, Месяца в области мы людей не селим. К сожалению, селить больше некуда. некуда. Да, только благодаря этому у нас не возникла критическая ситуации. Если завтра пойдет обострение конфликтов, если завтра к нам хлынет новый поток переселенцев, на сегодняшний день. Что мы... делать тогда? У нас есть, скажем резервы. так, резервы. резервы есть, ну, да? резервы это какие? Не дожидаясь каких-то критических ситуаций, мы вместе с международными организациями и с помощью наших государственных органов провели ревизию благодаря Департаменту образования наших спортивных залов по области. Это общепринятая мировая практика, если спортзал отапливаемый. Мы сейчас вместе с международными организациями пытаемся приготовить, составить какой-то необходимый минимум из кровати, из спальников, матрасов. А что это за спортзалы, скажите? Это, это школа? спортзалы общеобразовательных школ. Мы планируем поставить там кровати, поселить людей. И опять же-таки это в том случае, если мы потом будем понимать, куда мы дальше их отправляем. И ну, здесь... допустим, сколько могут люди там прожить? Ну, неделю, две, а дальше. Ну, если мы не будем понимать это на общегосударственном уровне, что дальше делать, я думаю, наша область будет кормить людей, поить, держать до того момента, пока мы не решим проблему. Это не выход из положения. Мы должны понимать, что мы их приняли и куда отправлять дальше. Это только может решить Киев. Это не в наших силах. То есть все опять упирается в политическую ситуацию. Нужно, чтобы заработал парламент и принимал ну, необходимые законы. Вы знаете, по поводу парламента, честно говоря, со стороны киевских властей выглядеть немножко цинично. Парламент работал до октября месяца, буквально там чуть ли не до дней выборов. Что мешало с июня месяца утвердить закон о переселенцах? Почему президент не подписал утвержденный уже закон, подписанный парламентом? Что будет с этим законом? То ли его подпишется, то ли он будет отправлен на доработку, то ли будет новая редакция закона, никто не знает. Когда будет коалиция сформирована? Люди же не ждут. Завтра наступят сильные морозы. Что мы будем делать в такой ситуации? Скажите, Владислав, даже вот на тех условиях, которые вы озвучили, да, спортзалы, сколько сегодня людей готово принять Днепропетровщина? Если это будет временное проживание, мы планируем для себя и наши госорганы, министерство чрезвычайных ситуаций общественность поставила планку, что в крайнем случае до 200 тысяч человек на краткий период времени мы готовы будем принять. Это огромная цифра. Ну а что делать? Куда мы людей денем? Виктория, принять, примем, да, временно как-то, найдем какие-то варианты. Что касается э, садиков, э, школ для деток? На сегодня по тому количеству, которое у нас есть, это вопросы все решаемые. Да, увеличили группы в детских садиках, количество детей. В школах, конечно, увеличилось, но еще ни одного обращения не было, что не решили вопрос по детям. В первую очередь это дети. Вы понимаете, когда ребенок устроен, тогда маме легче Родителям бороться спокойнее. со своими проблемами, конечно. Поэтому на сегодня, но ну, опять же, правильно говорит Владислав, если э, ситуация будет критическая, то как поверну, повернется дальше с детьми? Это... Дети это в первую очередь. Садики же тоже из школы у нас не безразмерны. У нас на сегодня студенты даже учатся... На дистанционном образовании. Потому что не хватает мест, не хватает возможностей. Ну, какой-то резерв еще есть. Ну, это сложно. Я, я не занимаюсь освитой, мне сложно это сказать. Но по крайней мере, вы знаете, когда критическая ситуация, резервы всегда находятся. Еще не было такого момента, чтобы мы какую-то критическую ситуацию не решили. Петр Порошенко поручил прекратить в зоне АТО работу учреждений государственных и эвакуировать персонал. То есть оккупированной территории должны покинуть еще и все госструктуры. Количество переселенцев увеличится плюс, где их размещать, вот, госструктуры. Что скажете, Владислав? Ну, опять же, они же не обязательно они должны переехать в нашу область. Это вообще постановление касается перемещения, в первую очередь, по Донецкой и Луганской областях. То есть на сегодня все государственные структуры, они перемещаются на те территории, где проводится и финансирование бюджетное, и работают все бюджетные учреждения. Это не значит, что они все должны съехаться к нам на территории Донецка, чтобы это было понятно, все бюджеты, они областные, утверждены государством на каждую область отдельно. Мы на сегодня управляемся своим бюджетом, пока, к счастью. То есть госструктуры а, к нам перемещаться ну, не будут? Это если лично кто-то сам. Вот у нас в департаменте есть работник из Луганской области, мы взяли, у нас были вакансии. Я думаю, что если это единичный случай, они к нам придут. Но если это перемещается сама структура, то это уже областные областная администрация Донецкой и Луганской области решает, куда ее переместить. Это... Вы знаете, получилось так, что сейчас только переезжает целенаправленно, это высшее учебное заведение. Есть программа, высшее учебное заведение действительно переезжает, часть в Кривой Рог, часть в Днепропетровск, это существует. Ну а по поводу этих изменений, которые происходят, к сожалению, мы оказались не готовы. К сожалению, бюджетный кодекс у нас есть, он довольно-таки жесткий. И в этой ситуации ну, мы оказались не такими гибкими. Мы не готовы быстро менять свои законы, мы не готовы быстро принимать какую-то помощь. Помощь. Сейчас мы столкнулись с тем, что помощь, которую готовы предоставить международные организации, она сталкивается с организационными вопросами. Это с нашей стороны. Иногда у нас, как общественности, возникает такой вопрос: а кому это больше надо? Это То нам ситуация нужно. Ситуация критическая, а мобилизации её, нет. Ее, да, ее надо решать. Нужно менять законы. Нужно именно действовать, исходя из той ситуации, которая есть на сегодняшний день. Возникла проблема в получении гуманитарной помощи. Собрали кабинет министра, сдали постанов. Более серьезный вопрос: сделали мне очередную сессию, приняли закон. Но мы не понимаем, почему на местном уровне мы можем это решить, а в Киеве это проблема. То есть это надо делать все очень оперативно. Да, да, да. Я вам скажу ситуацию, что когда гуманитарные грузы стоят очень долго на границе, мы же с этим сталкивались. Вот возьмите вопрос, немецкое правительство с нашим заключило договор на поставку домиков для проживания. Два месяца мы пытаемся утрясти все вопросы. Несколько раз менялось, кто будет эти домики получать, как мы их будем принимать. И по сегодняшний день пока только, скажем, процесс вот-вот стартует, уже холодно. Ну, домиков пока нет, да? Пока а, нет. Скажите, правда? Много говорят о том, что вот тем, кто могут снять квартиры, им не очень охотно, вот у нас, в Днепропетровске, в области, не очень охотно сдают квартиры. Это так? Такая проблема есть, и эта проблема возникла не потому, что, скажем так, переживают, что люди оттуда приедут. Возникла проблема из-за неплатежеспособности. Люди приехали, у кого-то был средний уровень достаток. Они на 2-3 месяца сняли жилье с учетом того, что после этого не вернуться. 2-3 месяца прошло, ситуация только ухудшается, денег больше не стало, реально платить за жилье им нечем. И возникает конфликт. Тот, кто предоставляет жилье, тот, кто его снимает. У человека денег Оплачивать дальше нет. А, а, ну, у хозяина, как, бизнес подход. Да, да, он говорит: или вы платите, или вы езжаете. Естественно, возникает конфликт. И поэтому те, кто занимается этим бизнесом, они для себя решили пойти по пути наименьшего сопротивления. Лучше не сдавать, чем потом думать, как их выселять. И наш сегодняшний интерактивный опрос именно касался этой темы. Я прошу, вот мы видим на экране результаты. Мы поставили такой вопрос на сайте. Готовы ли вы временно поделиться жильем с переселенцами? И вот мы видим ответы. Готовы 55%, не готовы 35% и 15% не уверены. Прокомментируйте, пожалуйста. Виктория. Ответы говорят сами за себя. Большая часть нашего населения готовы делиться жильем. Это говорит о том, что мы все-таки остаемся людьми. Насколько не готовы, это опять же вопрос не потому, что я до конца не готов, а потому что есть, есть какие-то проблемы и сомнения. Да, у меня достаточно много знакомых, которые на сегодня... Мы взяли себе людей из Донецкой, с Луганской области, вот они иногда звонят, мы решаем эти все проблемы. То есть люди, в принципе, в основной своей массе, они готовы идти на встречу. Конечно, конечно. Владислав, это чувствуется? Вот среди ваших э, круга общения есть Вы люди, знаете, которые делятся? Когда это все началось, честно говоря, я был приятно поражен тем, что жители нашего города, они с такой горячностью откликнулись, откликнулись. на помощь. Да. Во-первых, мы никогда не думали, что столько людей будет приходить к нам, приносить помощь, потому что фактически много месяцев центр живет, кормит людей, оказывает помощь в основном за счет наших горожан. Ну и по поводу жилья, вы знаете, если бы люди не готовы были помогать, мы никогда бы в жизни больше там, 30 тысяч людей не разместили в нашем Нашей области очень много живет людей в городе очень много людей приводят в порядок свои дачи, они сами ставят там отопление они приезжают к нам сами предлагают адреса людей. для того чтобы люди там жили единственное что они просят вот вы живете вы присматриваете если есть возможность платите коммунальные услуги и живите сколько понадобится то есть ну я горжусь нашим городом это все что я могу сказать. Это очень приятно, на самом деле. Даже за время нашей беседы количество людей, которые позитивно ответили на этот вопрос, увеличилось. И у нас остается совсем немного времени. Вы можете обратиться к жителям Днепропетровщины, может быть, или поблагодарить, или э, сказать, в чем больше всего сейчас нуждаетесь. Пожалуйста, Виктория, затем Владимир. Я, конечно, в первую очередь хочу поблагодарить работников наших управлений, потому что на, на данный момент... У них самая тяжелая работа в кратчайшие сроки все-таки дать людям возможность зарегистрироваться и получить справку. Хочу попросить людей, которые к нам приехали, с пониманием отнестись. Все-таки, как бы там мы ни старались, но очереди есть. И, конечно, огромное спасибо нашему координационному центру, потому что без них мы бы, конечно, не управились. Это факт, который имеет место и низкий им поклон. Отлично. Владислав, очень коротко, в чем сейчас нуждается центр? Центр нуждается в основном сейчас в продуктах питания, центр нуждается в гигиенических средствах, потому что это самое необходимое, то, что есть на сегодняшний день. Напомните, куда это все можно принести? Это все можно прийти нам на Карла Марса 119А, где находится центр. Мы всегда рады вас видеть. Ну, а к землякам я два слова. Дорогие друзья, не дай Бог нам оказаться в такой ситуации, как оказались они, поэтому давайте относиться к этому с пониманием. И на этой позитивной ноте мы будем ставить точку. Время нашего эфира завершается. Я благодарю гостей за динамичный и содержательный разговор. А нашим зрителям напоминаю, в студии «Погляда» были руководитель координационного центра «Допомога Днепра» Владислав Макаров и начальник управления обеспечения социальных гарантий Департамента соцзащиты населения облгосадминистрации Виктория Черныгина. Если вы что-то пропустили, нашу программу можно посмотреть на сайте 34.ua. Оставайтесь на нашем канале и до встречи.